Вася, сюди. Не ходи туди. Ну. Oh, that's a tall tree. Где начинается крыша. Видишь, вон она туда она попадет. Да. О, даже не падает. Він сказав, потягнути, як тільки почне падати, зразу опустити і А, ну давай. Если не сказал, то давай. Быстрее. Віталій, дивись. Whoa! Oops. Oh man. Wow. Look at that house. Look at that house. What an accident. Wow. Oops. Well. Решил на кончик поставить. Oops. Wow. Inside. Papa, пойдем проверим inside. Well, I guess that's what we intended to do. Because house is going to be demolished.